Во-во-во. Что по машинам? Запись пошла. Первый едет, у нас кальян стынет. Звук максимум выкруси. Да не ты, бля! Чувак, пошел, шкибиди доп-доп-доп, если На, возьми рацию. Я ничего не понял. Знаешь, немного не надо, чтобы мама была рада. Мама, моя бэби была рядом. Мои треки играют на хат. Машина спереди едет в нашу сторону, прижмитесь, где есть возможность. Фура, блядь. Ох, ебать, блядь, у меня окно. Не, пока даже не трясет. А вот сейчас трясет. Это все? Ну он легонечко. Он легонечко. Он прижимает снег, может быть, чуть-чуть. Кидая стебли, чемпионат Майнкрафта, убил всех у них в башке. Один при себе покажут тоннели. Ты чего боишься? Так ты вырубил? Не, он нормально, лед, нормально. Тут начинается быть интересно. Да ну, бля, Киря. Потяжелее. Не глубоко? Не глубоко. Съемка видео запрещена. Я снимаю. Итак, это влог. Прямой репортаж Давайте. с места событий. Это не вода, слава богу. Это просто жизнь. Вот. Да, мы почувствуем. Итак, пока что наши попытки заканчиваются неудачами и крахом. Наши попытки тщетные. Но мы все сможем. Команда не может Он скооперироваться, немножко все зарыл, очень уже сложно, но раскопался. сейчас ребята несут вот Ну, это надо вот. A few moments later. Надо для каждого колеса откопать, чтобы он мог вот хотя бы ход. А рулем поиграться. Уже поиграли с рулем. Вот к чему это приводит, друзья. 2 hours later.
Илья, ваши впечатления? Давно уже пора как-то, типа, застоялись мы здесь. Вышмат учить, да? Да, ножки уже что-то подмерзли, ножички. Носкам вообще пиздец. Яйца примерзли. Машина застряла, а так все заебись. Ну вот, Мить, ты хотел? Мы заехали в Сосново, взяли пиво, воды. Но я-то пиво не буду. Это мальчики там куда-то в баню идут. Вот. А я взяла себе сухарики. И... Вон молодые в хлебник собираются. Если честно, то я сейчас просто описываюсь. Домой. Ну, это жестко, чуваки, было. Это было прям реально жестко. Я даже не знаю. Ну, я считаю, что поездка удалась. Всем спасибо. Было интересно. Кирюхе респект, просто жесткий завез контента на год вперед, мне кажется. В следующем году повторим. Я думаю, что Кирюхе хватило. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока.